Всем привет! Я Диана Болдырева, тренер по мужским стрижкам в школе Диметриус. В этом видео вы увидите стрижку на кудрявые волосы. Моя модель Данила, у него прекрасная шевелюра кудрявых волос, и я хочу сделать стрижку в технике Диметриус с квадратурой на кудрявые волосы. Перед стрижкой я наношу крем для вьющихся волос для формирования завитков. Я распространяю стайлинг расческой, хорошо вычесываю. Дальше мои действия разделяю на проборы. Ориентируюсь на лобные впадины и на перпендикуляр между плоскостями височной и теменной. Но мне здесь не нужно сильно прямой пробор, потому что волосы кудрявые, я пробор буду просто вот такой вот делать. То есть он не нужен прям вот четко прямой. Начинаю стричь с височной зоны. Задаю ребро жесткости. У меня будет вот такая плоскость, вот на таком расстоянии. Я учитываю завиток, как он ляжет, как он подпрыгнет. Соответственно, на этом расстоянии я задаю ребро жесткости через выпирающий бугор. Ребро жесткости параллельно полу. Все, что дотягивается из затылочной плоскости, я тоже тяну в височную плоскость. Дальше контрольный коридор от ребра жесткости через выпирающий бугор, оттяжка 90, срез 90. Дальше двигаюсь в плоскость, оттяжка 90, срез 90. От контрольного коридора в одну сторону и в другую сторону. Таким образом получается плоскость. Сейчас я буду стричь второй висок по такому же принципу. Я простригла второй висок, проверила, чтобы визуально была прямая плоскость с одной стороны и прямая плоскость с другой стороны. Дальше приступаю к стрижке затылочной плоскости. Здесь тоже приблизительно смотрю, сколько мне нужно отрезать ребра жесткости в оттяжке 90 градусов к плоскости. Следующий шаг – контрольный коридор. Это прядь посередине плоскости, чаще всего, через выпирающий бугор. От ребра жесткости через выпирающий бугор до краевой линии. Оттяжка 90, срез 90. Я простригла плоскость, и теперь мне нужно оформить краевую. Вот таким образом. Это можно делать ножницами, можно сделать бритвой. Задача не истончить, а наоборот наполнить шею плотностью волос. Поэтому я разделяю вот таким образом пряди и убираю волосы, которые вот дают вот такие вот тонкие края. А сверху вот эти волосы сверху накрывают. И получается объемная, плотная краевая линия. Остальную краевую буду дорабатывать уже в сухом виде. Перехожу на теменную зону. Всю теменную зону я вычесываю на макушку и одним срезом убираю длину.
Задача, чтобы нижний край теменной зоны перекрывал на 2 сантиметра ребро жесткости. Можно даже отрезать, вот, смотреть. В естественном падении, в естественном завитке. Убираю, вот он. Здесь есть 2 способа, как оставить стрижку. Можно таким образом оставить стрижку, то есть после среза одной длины. Таким образом на лицо будет удлинение. Либо можно вычесать опять всю теменную зону и, выделяя проборами, сделать плоскую форму. Вот таким образом. Я буду использовать второй способ. Выделяю посередине прядь, это у меня будет контрольная прядь, контрольный коридор. И уже от заданной длины, которую я срезала вот в этой вот проекции, я задаю длину всей теменной зоны. Буду стричь все в плоскость. Всю теменную плоскость тяну вверх. Я простригла теменную зону, и теперь мне нужно ее свести с затылочной зоной и с височными зонами. Но с затылочной зоной я уже сводила. То есть я проверяла, чтобы краевая линия теменной зоны, краевая прядь теменной зоны была длиннее ребра жесткости на 2 сантиметра. С височными зонами то же самое. Я теменную зону перечесываю в височную зону, занимаю положение напротив височной зоны, вычесываю прядь и обратите внимание, вот ребро жесткости. Вот ребро жесткости височной зоны, я его пропускаю, оно выпадает, и я дальше делаю срез. Также все в плоскость. Пропускаю, выпадает, срез. Пропускаю, выпадает, срез. И на другой стороне то же самое. Вычесываю, ребро жесткости, пропускаю, выпадает, срез. Стрижка готова, и сейчас я буду сушить на диффузор. Кудри, естественно, подпрыгнули, и сейчас я доработаю краевую линию. Я закончила стрижку. Обратите внимание, какая форма. Многие мастера на обучениях меня спрашивают, как же стричь кудрявые волосы. Отвечаю, что кудрявые волосы стричь очень легко, просто легче, чем все остальные волосы. Но соблюдая только технику стрижки, тогда у вас кудрявые волосы будут очень классно смотреться. И сейчас я наношу финишный стайлинг. Это жидкий гель для текстурирования волос фирмы Coral. Наношу, формируя завитки. И перед фотосессией я наношу спрей с блеском. Ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео из нашей школы Demetrius. Будьте с нами, будьте с Demetrius. И не бойтесь кудрявых волос.